А это белорусский вариант Макдональдса. У нас вкусная точка, у них Макбай решили назвать. В России я, кстати, никогда таких премий не видел. Короче, а что, не будем вас предупреждать? О, похоже, салют был. А в Белгороде такие звуки начинают резко напрягать. Потом ты понимаешь, что это вообще в другом государстве, где все спокойно и хорошо. И тут можно все. Ну, как говорится, что ж, у каждого по-своему. Новогодняя площадь. Да, С той стороны. все красиво в Гомеле очень. Как и прошлый год, Гомель, конечно, удивил. Ох, ну реально, у них елка вообще просто крутямба. Тут и мультики, и все на свете, и чего только ничего. И вот это она и вот так может, и вот так может. И туды, и сюды. Да, очень красиво. Ну, считай, поездка за границу. Она расставлена так, что она красива, а тут пустота. О, застал я анимацию все-таки. Но почему Санта-Клаус, а не Дед Мороз? Не, думал, сниму звездное небо. Но, увы, ничего не видать. Глазами вижу, телефон не видит. Въезжаю в Новозыбков. И только что минус 20 было. Ну, наверное, ближе к городу все-таки чуть-чуть теплее. А вон уже 18 показывает. Вот, да, вот в полях 20-ка уже была. Какая картинка красивая. Мороз уже за 20-ку давит. В Белгороде минус 10. Но это все фигня. Блин, какие события в Белгороде творятся. Это, конечно, вообще по новостям не передать. Ну, я просто себе представляю, потому что попадал под это все. Ну, как раз таки, ну, не прямо сейчас. Через пару часов я туда поеду. Посмотрим, что там творится. Но чувствую, что выспаться не придется. В сторону Белгорода, уже 22, было 23. Ну, теплеет. Потому что я думал, что буду ехать, будет теплеть, а оно что-то, блин, холоднее. Ну вот, я же говорил. Ничего, в Белгороде снега не было. Я привез. Вообще, на себе у меня тут. Так, ну что, надо и прицепчик помыть тоже. Так, что-то странные звуки в небе. Ну, понятно, блин. Понеслась душа в рай. Ну, здравствуй, Белгород, блин. Как обычно. Так, что-то куда я не приеду, я начинаю снег везде привозить. Я уже заметил. Вчера ж ничего ж не было тут. Слушайте, ну быстро, вот сегодня 4 января, быстро сработали. Вон я смотрю уже, ну, какие-то вставки сделали. Где-то стекла, где-то просто заглушки получается. То есть снег сейчас присыпал, тут воронки не видны будут от обстрелов. И вот по этому зданию тоже попало. Ну да, там вон где-то что-то поменяли. Не, так вот и ничего не скажешь, что надо выходить уже и смотреть. Вот, как раз заделывают здесь. Ага, вот тут стекла нет, все поза это. Вот, тут все в фанере, жалко. А вон там видно, да? Ну, в общем, поприлетало, будь здоров, называется. Вон там все поотлетало нафиг. Так что такие дела. Так, а вот тут вот медколледж, вон стекол нет, совершенно повышибало все. В общем, неудобно снимать, конечно же. Вот у людей стекла нафиг повыбиты тоже. Вот сюда человек прятался, на видео одно было, шлагбаум сносил. Вот оно, блин, глянь. Ты посмотри. Все разбито. Вот, тут позаделали. Вот сюда куда-то попал снаряд же. Обалдеть, это все ж кассетами лупили, твари. Здесь все целое вроде.
Ну, не успеваю просто ехать, сзади тоже подпирают. Как бы там ни было, праздник есть, праздник у нас никто не отнимет. Даже пускай все выключено, пускай ничего не работает, но пускай этот год принесет победу. Вон каток, побиты все стекла. Площадь, конечно, красивучая, но что поделать. Сейчас придется подождать немного. Безопасность важнее всего, особенно безопасность детей. Поэтому ничего, вернутся и праздники, все будет хорошо. Этот тип, который снимал недавно вот работу ПВО, откуда вылетает, это что он в этих домах, получается, снимал. И по иронии судьбы, вот как раз в этот дом, по-моему, летом беспилотник прилетал или по весне. Еду такой мимо, думаю, парковки пустые. Позакрывали все торговые центры, вот, чтобы не было скоплений никаких. Тут же парковки, все, люди. Поэтому как-то так. Но Белгород — это климат просто удивительный. Минус 9, минус 10, дождь идет. Машину оставляешь, куда-то сходил, вернулся, все, уже корка льда. Это, я не знаю, как это назвать. При минус 9 дождяка. Ну вот я уже снова в Москве. Сегодня уже 8 января. Получается, все эти новогодние рождественские праздники кто как проводил. Кто-то там изнывал от безделья. Я же, наоборот, был счастлив лишний раз присесть, что называется. То есть у меня все очень активно прошло. Некогда было даже взять в руки телефон, ну, в смысле камеру, снять что-то, сказать. Потому что, ну, очень много всяких задач стояло. Много получилось, за рулем провел времени. Ну, совсем благополучно справился. Теперь уже надо будет доделать то, что начал по приезду. Морозяка здесь давит 25 градусов. По сравнению с Белгородом, конечно, жуть. Перемерзает все. Даже не замерзайка, которая до минус 30. Вот. Ну, соответственно, сейчас еду в гараж. Посмотреть, надо ревизию своего хозяйства сделать, чтобы уже понимать на завтра и на последующие дни планы. И еще одна деловая встреча у меня планируется. Посмотрим, изменится моя судьба после нее или нет. А еще один момент. Стал пользоваться я активно автозапуском по температуре. Ну, конкретно раньше минус 6 ставил, сейчас стал ставить минус 9. Значит, объясню почему. Во-первых, машина заводится, понятное дело, очень легко. Минус, наверное, только один — это расход топлива, работа на холостых. Но на предыдущем автомобиле у меня был предпусковой обогреватель Webasto, и он решал все проблемы с холодным пуском, по сути. Здесь же этого нет. И я заметил, что достаточно сложно завести Весту, скажем так, в мороз. Нет, как, гарантия производителя там, по-моему, до минус 14 без проблем заводится. Но вот этот холодный пуск, повышенный износ, вот этот цокот, вот это дребезг, вот это все остальное, оно меня просто сводит с ума. И я решил для себя как, что, значит, ну, стоимость Webasto плюс установка и все остальное, на эти деньги, в принципе, можно топливо потихоньку расходовать. Его хватит на очень много холодных ночей, дней, зим. И тем самым, в принципе, движку я не дам промораживаться каждый раз. То есть до минус 9 это, я считаю, нормально. Так, что касается гаража. Ну, понятно, что все замерзшее здесь. Минус 15 в гараже или минус 18 даже. Но моя система частично сработала. Видно, что вот тут лед тоже. Но все это стало стекать туда, куда мне надо. Не пойму, почему вот этот полиэтилен так. Вот я, по-моему, его так не оставлял. Но, может быть, сюда что-то налилось, и под массой его просто скинуло. По-моему, я его заправлял сюда. Вот. Но не суть. Самое главное, что... Так, вот это мне... извините, показалось. Думал, капли сверху капали. Явных протеканий я не вижу. Все, что затекало... Вот я вижу капли. Значит, тут все собиралось. И все равно где-то у меня вытекало. И система моя... подогрева. Снег уже почистил. Сегодня солнечный день. Тут сосульки частично сбил. Вот, у соседа. Там, смотрю, тоже натекало, он сбивал. Вот